Слышите стук из подвески своего автомобиля? Это может быть признаком серьезных проблем. Стук может быть вызван разными причинами. Износ шаровых опор, выход из строя гидравлических сайлентблоков, тяг стабилизатора, наконечников рулевой рейки. Стучать могут и амортизаторы. Понять на ходу, сидя за рулем, что же стучит, практически невозможно. Требуется диагностика подвески. В нашем сервисе мы производим диагностику подвески в основном классическим методом на двухсточном подъемнике, для того, чтобы найти люфт в неисправных деталях. И в некоторых случаях, если мы не можем найти причину стуков, то мы используем четырехсточный подъемник для диагностики. На этом четырехсточном подъемнике колеса уже не вывешены, а они находятся на платформе, то есть мы имитируем езду автомобиля и таким образом ищем неисправность таким способом. Если вы услышали стук из подвески вашего автомобиля, не пытайтесь найти его самостоятельно, записывайте в сервис по ссылке внизу.